Всем привет! И сегодня мы будем скачивать Саморост. Лиги Саморост 3. Саморост 3. Здесь есть классическая демо-версия. Так, где я? Что такое? Поиск. Саморост 3. Вот. Демо-версия на версию, где ваших батуле есть. Демка нам не нужна. Саморост 3. Спрашивайте, что у меня за версия Google, я сам не знаю. Давайте проверим, здесь есть Happy Game. Нас уже самолет скачался. Happy Game. Тогда все-таки что-то поставить. Happy Game нету. У нас тут где-то должен быть саморост. Саморост. Мы открываем. Это не демка, повторюсь. Что такое? Ну ладно, окей. Самороста сегодня у нас не будет. Вот в итоге я не просто пришел. Привет, дорогие друзья! Меня зовут Николай Дроздов. Как вы догадались, в дикой природе. Пожалуйста, не бывайте меня.